белорусы. Сегодня у нас установлена печь Метабел Неман. Это трехстекольная печь-камин. Здесь будет обзор в 3 стороны. Фронтальное стекло, слева, справа. Потолки здесь порядка 2,7. Дымоход прямой, порядка там около 5 метров. Вот, печь высокая, то есть тяга должна быть хорошая, поэтому мы не применяли здесь пристенный дымоход, потому что, в принципе, хотели с запасом, чтобы тяга была устойчивая, постоянная, потому что стекла здесь большие, обзор должен быть беспроблемный, потому что, если коптятся там боковые стекла, допустим, конечно, будет всю красота этой печки и вся значимость будет теряться. Сейчас подождем хозяев, и будем разжигать. По регулировкам здесь штатные 2 регулировки, колосниковая и система чистое стекло. Установлен шибер, соединительная вставка с антиконденсатом. Дальше все стандартно. Тисовские трубы, Теплов и Сухов. Только с ними работаем. Без нареканий. Вот уже 10 лет. Так, вот растопили мы первую закладку. Уже даже чуть-чуть добавили. Где-то топим. Примерно полчаса. Вот краска сейчас у нас запечется, заполимеризуется. Что касается регулировок, давайте начнем. Колосниковая. Вот постепенно пламя уменьшается. Это мы не трогаем еще шибер вообще. Так, дальше у нас система чистое стекло. Вот еще меньше. Практически, да, уже затухает. Откроем. Если еще при помощи шибера это все дело регулировать, в принципе, я думаю, что можно добиться того, что огонь чуть ли не погаснет. Постепенно уменьшается. Шибер, как мы знаем, не полностью перекрывает трубу в целях безопасности, только вырезается сегмент. Вот такие вот язычки небольшие остаются. Алибегова 12Б, приходите, подберем, установим вам тоже печь. До скорого.